появление неопознанных летающих объектов. Что это? Необъяснимые природные явления, массовые галлюцинации или, быть может, чьи-то злые шутки? То мысль об инопланетянах, посещающих Землю, не такая уж фантастическая. Летающие тарелки – это миф. Летающие тарелки – это миф. Когда же эти странные небесные предметы появились в нашем небе? На этот вопрос ответить трудно. Пожалуй, тарелки с нами с тех пор, как человечество себя помнит. Два светящихся предмета овальной формы, внешне похожие на планету и на Луну, видимую сквозь легкое облако, появились прямо перед самолетом. Летающие предметы, все шутки шутите. Этого просто не может быть. Этого просто не может быть. А число людей, убежденных в том, что летающие тарелки существуют, немалое, немалое, немалое. Наблюдаемое не укладывалось в рамки его понимания. Наблюдаемое не укладывалось в рамки его понимания. Ничего подобного я в жизни не видел. Ничего подобного я в жизни не видел. Никто не может сказать, что я невротическая личность или что я страдаю галлюцинациями. Славы я не ищу, совсем наоборот, поскольку мне известно, что всякий, утверждающий, что видел в небе неопознанный объект, считается чуть ли не сумасшедшим. При контактах третьего рода наблюдаются обитатели летающих предметов. Наблюдаются обитатели летающих предметов. Или в них самих, или поблизости. 6:45 вечера. Низкая облачность. Увидели яркий белый цвет. Направление северо-запад. 6:50. Вызвал Стивена и Эрика. 6:52. Стивен пришел. Подтверждает, что не звезда. 6:55. Велел Эрику созвать людей. Наверху объекта движется человек. Теперь 3 человека перемещаются, распространяя освещение. Что-то делают на палубе. Ушли. 7:00. Снова 1 человек. И теперь снова 2. 7:04. Снова ушли. 7:10. Сплошная облачность на высоте приблизительно 600 метров. Опять появились люди. Номер 1, 3, 4, 2. В этом порядке. Установили голубой прожектор. Ушли. Прожектор остался. 7:12. Появились первый и второй. 7:20. Прожектор выключен. Люди ушли. В 8:50. Один большой объект висит в воздухе неподвижно, другие поднимаются и опускаются сквозь облака, проектируют свечение на них, как на экран. Все видны очень отчетливо. Корабль-база висит неподвижно, видимость хорошая. 9:30. База улетает в сторону моря. Ветер
спасибо, спасибо. Спасибо, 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 спасибо. Спасибо вам за хорошие песни. Спасибо вам за хорошие песни. Сейчас нас сожгут. Да, я знаю. Меня уже сжигали. Нет! Нет!
А если спросят, куда ушли, как сказать? Не устал ли слушать? Ты не устал ли слушать? Ты не устал ли слушать? Ты не устал ли слушать? Не устал ли слушать? Слушать, слушать. Поставь, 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 поставь. Поставь, поставь. Ты не устал ли слушать? Ты не устал ли слушать? Ты не устал ли слушать? Слушать, смех, слушать, смех. Поставь. Не устал ли слушать? Смех. Ты не устал ли слушать? Ты не устал ли слушать? Ты не устал ли слушать? Не устал ли слушать? Слушать, слушать, смех, слушать, смех. Поставь, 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 поставь. Поставь, поставь. Не устал ли слушать? Ты не устал ли слушать? Ты не устал ли слушать? Ты не устал ли слушать? Не устал ли слушать? Слушать, смех, слушать, смех. Поставь, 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 поставь. Поставь, поставь. Ты не устал ли слушать? Ты не устал ли слушать? Ты не устал ли слушать? Слушать, смех, слушать, смех. Поставь. Устал ли слушать смех? Ты не устал ли слушать? Ты не устал ли слушать смехливый наш дружок? Поставь. Инженер Николов привел конкретные примеры. Инженер Николов привел конкретные примеры. В настоящий момент идут работы по осуществлению проекта лазерного робота-манипулятора, который направляет движение лазерного луча. Для такой технологической операции и предназначен новый робот. Для такой технологической операции и предназначен новый робот.
привел конкретный пример. Да, совместно со советским правительством работает осуществляемый проект «Лазерная работа». В настоящий момент идут работы по осуществлению проекта лазерного робота-манипулятора. Лазерного робота-манипулятора. Лазерного робота-манипулятора, который направляет движение лазерного луча. Для такой технологической операции и предназначен новый робот. Новый робот. Ничего. Да вам нужно? Ничего. Ничего. Послушайте. Туда. За ним. Метров с лишним. Вот это... Вот это... Вот здесь... Вот здесь километров с лишним. Вот это... Вот это... Их было 11. Их было 11. Получай!
Ты смеешь! Вот тебе еще! Каждый человек представляет мир в каких-то своих красках. Если тебе дали краски, каким бы стал его рисовать? Я бы его нарисовал голубым. Голубым. Thank you.
И тут все и начнется. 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 А что? И тут, и тут, и тут, и тут все и начнется. Авакламу.
А что? И я, и Игорь, и я, и я. И тут все и начнется. И Игорь, и я. А что? Игорь. А что? Вы, наверное, думаете, что наша история подошла к концу? Нет, она только начинается.